Сейчас 14 часов 34 минуты. Хотите сделать так же? Сейчас расскажу. Чтобы настроить эту фишку, скачайте готовую команду из нашего телеграм-канала HiStore. Далее нажмите на 3 точки, выберите голос, тембр и скорость озвучивания. Перейдите во вкладку «Автоматизация» и создайте новое условие «Будильник». Укажите, когда именно произносить время. В разделе «Действия» выберите команду «Произнести время». Теперь каждый раз, когда срабатывает будильник, Siri будет сообщать вам текущее время. Подписывайся на HiStore, тут интересно.